Я хочу узнать мнение людей и прежде всего, как вы, матерей. Вот вы знаете, у нас в Казахстане стоит острая проблема помощи государства многодетным матерям. Вот хотелось бы узнать именно ваше мнение. Что вы по этому поводу думаете? Как помочь многодетным семьям в Казахстане? Давайте начнем с того, что многодетная мать — это сколько детей? Если трое и больше, Мгм. изначально исходим из того, что я, наверное, меркантильно или как-то грубо скажу, но, наверное, нужно задумываться о будущем своего ребенка и думать преждевременно, в первую очередь, самому, как его обеспечить. Безусловно, государство должно помогать, но и на поддержку государства просто надеяться, ну, как-то не совсем правильно и не совсем честно, я бы так сказала. То есть вопрос нужно более углубленно задавать, я считаю, очень поверхностно. Ну, смотрите, я понимаю, с одной стороны, городской менталитет и сельский менталитет, он очень сильно отличается в Казахстане. Ясно, нужно понимать, что в селах, в аулах Казахстана люди многодетны согласно уже традициям, и так принято. В городе совершенно другое мировоззрение касательно этого вопроса, как вы сейчас сказали. Но вы сами знаете, что не проходит, наверное, и дня, когда мы видим по новостям, что многодетные матеря приходят в акимат в разных городах, и в столице, и у нас здесь такое происходит часто, и требуют оказать помощь им. С другой стороны, наш президент Токаев, он и Назарбаев, бывший президент, они заявляли о всецелой поддержке подобных семей, о том, что необходимо оказать эту помощь. У нас ввели даже такое понятие, как АСП, адресно-социальной помощи. Прежде всего ее получают многодетные семьи. Но проблема никак не решается. Давайте начнем с того, что я пока не многодетная мама, у меня один ребенок. То есть мне тяжело судить с высоты, так скажем, пока у меня один ребенок, и он совсем маленький. Я не могу полностью объять вопрос и ответить на него, скажем, Объективно? Не то чтобы объективно. Во-первых, я городской житель, как вы и сказали. У меня немножко другая точка зрения. Я работала в офисе, у меня высшее образование, их несколько, скажем так, и мне немножко в этом плане легче, потому что у меня есть супруг, у меня есть высшее образование, у меня есть та помощь, которую я получаю, то есть непосредственно пособие, которое мне начислило государство. Если мы говорим о семьях, которые проживают за чертой города, то изначально работы мало. Работа низкооплачиваемая, я считаю, лично мое мнение. И, конечно, здесь уже совсем другой вопрос поддержки не только матерей, а в принципе того, чтобы работа была и была у матери возможность того же самого элементарного пособия. То есть я сейчас проработала, мне начислили пособие, и если я буду следом как-то беременеть либо рожать, там буду многодетной мамой, я не уверена, что у меня будет адекватное пособие, скажем так. То есть вы не совсем довольны теми декретными выплатами, Нет, которые у меня вам всё назначили? хорошо. То есть у меня в городе, и я нормально работала хорошо, то есть у меня все прекрасно. Но про сельского жителя я не уверена, что будет хватать той выплаты, которую, если преподаватель получает в школе энную заработную плату, и будет ему хватать того пособия, которое в дальнейшем будет начислено. То есть как-то это вообще дифференциация должна быть городского жителя и жителя, который проживает за чертой города, не в городе. А как вы считаете, ваше личное мнение, правительство, наше государство, они обязаны оказывать помощь таким семьям многодетным, которые нуждаются в помощи? А вот сейчас я объективно не могу сказать, потому что у меня один ребенок, и я лично Ну, по вашему мнению. обязаны ли? Да. А, Не могу правильно сказать, ответить на этот вопрос, потому что, во-первых, нужно сравнивать с другими странами, как там происходит, скажем так. Почему сравнивать? Потому что мы стремимся не сравнить себя с другой страной, но тем не менее мы развиваемся. Помощь должна быть. Но помощь должна быть какой? Бесплатная медицина. Медицина у нас есть, но опять-таки она есть в городе. Я не знаю, какая она за городом. Эта помощь должна быть. Должна быть в плане образования бесплатного, чтобы оно было качественное. Это помощь, по-моему, если она будет качественная. Если мы говорим о выплатах, о деньгах, я не могу судить об этом, потому что я не многодетная мама. Когда мы начали с вами разговор, я понял уже из вашей точки зрения, что вы против именно иждивенчества выступаете. Да, именно, потому что когда ты... я лично такой человек, который... рожая ребенка, я задумываюсь сразу о его будущем. Как-то стараюсь. Я, в принципе, такой человек, который думает наперед. И я не уверена, что рожать 5 детей
когда у тебя нет родителей, либо нет супруга, либо ты вырос в плохих условиях, это совсем, не совсем правильно, я считаю. Как бы Но так. вы не заметили, что иногда слова от наших властей, они разнятся? Иногда они говорят, вот необходимо повышать демографически численность населения Казахстана. А потом они заявляют, вы разве советовались с правительством, когда заводили следующего ребенка? С точки зрения политики, я, во-первых, не увлекаюсь политикой, потому что мне не совсем это не то чтобы интересует. Я считаю, что меня просто не касался этот вопрос. Но в целом, как вы считаете, Казахстану необходимо повышать уровень рождаемости? Уровень рождаемости, конечно, и поддержка должна быть хорошей. Но опять-таки я рожала в бесплатном роддоме, я стояла на учете в бесплатной поликлинике, но я живу в центре города, и поэтому мне все понравилось. То есть я не могу сказать, что я изначально пошла в платное отделение, узнала, в платную больницу, узнала все, мне не понравился подход. И в данном случае государство лично меня, как немногодетную маму, поддержало очень хорошо, я считаю, потому что есть такие стереотипы, когда все, что бесплатно, все плохо. Я не считаю так.